Незабаром лето, и дехто замислюється над придбанням кондиционера. А чи становить загрозу нашему здоровью така кліматична техника, спробуемо разобраться. Одним из наиболее распространенных опасений является то, что кондиционер является источником патогенной микрофлоры. Что якобы как со временем в нем скапливается бактерии, которые во влажной среде развиваются и с потоком воздуха разносятся по квартире. Это справедливо ровно настолько, насколько можно опасаться холодильника или ванной комнаты. Если вы за ними не следите, не убираете их, не приводите их в систематический порядок, действительно, они тоже стоят грязными, стоят тоже источником повышенной опасности для здоровья. Аби цього не сталося, достаточно двічі на рік на початку та наприкінці сезону обслуговувати кондиціонер. Сервісні інженери мають очистити фільтри, дренажну систему та лотки пристрою та обробити їх антисептичними засобами. Друге – це Староє, чим люди менше задумуються опасність пересушеності воду. Кондиціонерка холодильне устройство дійсно осушає воздух. Конденсат, якого від капає наружного блока, це вся та вода, яку забрав із ваших квартир. Запобігти цього можна дотримуючись певних правил експлуатації. Первое. Нельзя понижать температуру воздуха излишне сильно. Разница между той температурой, которую вы настроите на пульте кондиционера и той, которая э, находится на данный момент на улице, показывает ваш градус наружный, должна не превышать 6-7 градусов. В противном случае вы будете подвергаться риску как пересушенности воздуха, так и переохлаждения. И второй нюанс необходимо помещение проветривать периодически. Адже занадто сухе повітря негативно впливає на стан шкіри та загальне самопочуття. Натомість встановити кондиціонер рекомендують людям із серцево-судинними захворюваннями та ризиком гіпертонічних кризів, оскільки спека може спровокувати загострення хвороби. Стоїть Стоять ті трудозатрати, які ви потрапити на обслуговування кондиціонера, і ту тот комфорту пользу, которого вам принесе. На мой взгляд, більше борщопользи. И, несомненно, немного учили, требуется для того, чтобы кондиционер был элементом комфорта, а не опасности.